Добрый день, дорогие друзья! Привет вам с завода, который занимается камнеобработкой на восточном побережье острова Тайвань. Мы здесь не впервые на этом заводе, были уже здесь не раз, но в этом году хозяин завода переехал на более крупное производство, построил тут новое производство, новый завод. У нас уже в этом году вторая такая же история. До этого в Исине тоже ребята, которые занимаются чайными досками, тоже расширились. И был тоже повод рассказать о них поподробнее. И сейчас тоже повод, собственно, еще раз показать тот же самый завод, но уже в новых мощностях, как говорится. Занимаются он обработкой самых разных камней, в основном, естественно, местных. Здесь на восточном побережье очень много добывается самого разного камня. Делают абсолютно все, начиная от ваз, заканчивая там плитами, какими-то мемориальными досками, все, что только можно. Там даже усыпальницы, погребальные урны, тоже популярный очень нынче товар из камня. Нас, конечно, прежде всего интересует чайная посуда и, прежде всего, нефритовая чайная посуда, потому что Тайвань знаменит в том числе и местным нефритом. Называется этот камень Мо-Юй-Ши или чернильный нефрит, чернильный нефритовый камень. Выглядит абсолютно невероятно. Это вот такой вот с черными вкраплениями зеленый нефрит. Причем вкрапления такие достаточно крупные, то есть примерно 50 на 50 черного цвета и зеленого. И на просвет выглядит просто невероятно красиво. Кроме того, по исследованиям ученых считается он еще и полезный, он богат всякими разными микроэлементами, железом в том числе. Например, можно посмотреть, как магнитится сам в себе камень. И при полировке становится просто очень красивый. Кроме того, очень тактильно приятный, как и любой нефрит. Обладает такой он очень плотный, очень крепкий, именно местный. У него, по-моему, по показателю плотности один из самых плотных материалов нефрит сам по себе, но еще и местный тоже выделяется среди остальных сортов нефрита, то, что так повышенной плотностью. Невероятные изделия делают местные мастера. В общем-то, мы уже тоже были в прошлом году в гостях у мастера Хуана, который первый вообще кто-то начал делать здесь на Тайване. Но сейчас уже начали делать это и другие, и повторять его первое изобретение. Мне что очень нравится, то что качество просто потрясающее. И слив сам как сделан, и как притерта крышка. И вообще само по себе качество изделия очень высокая, то есть абсолютно берешь в руки, даже не веришь, что это сделано из камня, особенно когда первый раз. Прошлись по производству, поняли, что еще большинство станков даже не подключено. Только их установил, тут еще кое-где пол залили бетоном недавно, то есть такое еще в процессе, как говорится, сборки. Очень много станков таких, которые уже повидали виды, то есть он говорит, что это там что-то чуть ли не 70-х годов еще. Но, тем не менее, изделия на них делаются очень классные. Конкретно здесь у меня вижу заготовки. Я так понял, что для пиал, потому что это тоже видно, что нефрит. Просто он еще недостаточно тонкий, еще нужно очень много сточить, такая грубая заготовка. То есть сначала делали такую длинную колбасу, потом ее, нарезали, и фрезой выделали центр, середину. Но это еще надо полировать, там срезать край, там формовку делать, это еще очень много работы. Сзади меня сейчас там делают, я так понимаю, какие-то подставки или вазы, сейчас посмотрим поподробнее. А эти станки пока еще даже не подключены, то есть только часть из них в работе, сейчас он будет еще производство собирать. На самом деле обработка камня достаточно такая сложная задача, не только то, что тяжелый материал и требуется там постоянно много очень рестов изводится, много дисков, то есть такое, не самая простая обработка, это вам не дерево, но еще и достаточно серьезно заботиться о безопасности, то есть все всегда работают в маске, потому что каменная пыль это то, что из легких никак не выводится, поэтому нужно обязательно работать в маске. И еще для, кстати, всех абсолютно станков камнеобработки нужна постоянно подача воды, потому что вода охлаждает, во-первых, и смывает крошку. Видно, весь пол тут покрыт крошкой каменной, все это вымывается отдельно, и там у них отдельный отстойник, куда все сливается. Давай сейчас все снимем. Я вот здесь потом встану.
По-прежнему самые востребованные изделия, как я смотрю, здесь это погребальные такие урны. Вот, но, наверное, можно подумать и можно, в принципе, применить их по-разному, такие каменные емкости. Вот, но, как я понял, да, это, в общем-то, у них такое назначение. Вот, тоже сделано очень здорово, на самом деле, даже смотришь, просто вот крышка притерта настолько идеально, что она прям вот вообще никакого абсолютно люфта нет. Вот уже готовая партия. Вот сейчас практически все цеха здесь заняты исключительно изготовлением этого заказа. Вот. Судя по тому, что каждый раз, когда я приезжаю, каждый раз именно вот таких изделий здесь больше всего, поэтому я думаю, что, наверное, это основное, в общем-то, чем здесь занимаются. Поэтому, когда я ему говорю, что мне нужно там сделать чайники или пиал, он говорит: так, подожди, мне надо еще поработать над прошлым заказом, тогда, если заранее предупредить, тогда можно что-то интересное получить и из чайной посуды тоже. А здесь вторая половина ангара, это огромный такой склад плит. Вот, конкретно это заготовки для каких-то более мелких изделий, плиты местного, самые разные породы. Каменные, кстати, вот я вижу, там и нефритовая одна тоже плита есть большая. Для, например, те же чайной посуды обычно используются не такие плиты, а берут такие кубы, уже нарезают такие большие куски, вот, и их уже дальше нарезают на более мелкие для того, чтобы делать непосредственно чайную посуду.